по духе, никак не уснуть. Да и долги эти грёбаные, какой тут вообще сон тогда? А я придумал. Знаешь, какой сегодня сон хочу? Чтоб я там джем на хлеб намазал и с тобой заточил. А потом еще с девчонкой замутил. Мы с ней весь день играли в видеоигры, а потом уснули бы в обнимку. Ничего так.